Вижма. Я ее про нее почитала, она ядовитая, в общем. Ну и пить можно. В общем, такое хуже чистотела там. Типа наравне. Так, я иду тоже сегодня на фикс прайс. Надо сходить. Пока никого нету, сходим на фикс прайс. Вот так вот. Так что посмотрим, что новенького привезли. Может, что-то новенькое будет. Наш братск. Да. В лес все уходит. Вообще в лес. Дорога, конечно, тут такая, знаете, в камнях. И это, когда дождик треск, то начинается. Там все в тумане. В туман. Ладно.